Компактный вентилятор с 3D обдумов от Xiaomi. 3 скорости, таймер и тихая работа. Питается через USB, легок в переноске. Он идеально подходит для офиса или спальни. На случай поздней осени, когда прохлада уже не актуальна и хочется чего-то теплого и уютного, я нашел вот такую замечательную имитацию камина. Подсветка и дымка создают эффект живого пламени. Цвета меняются от красных до голубых и создают мягкое свечение. Это камин, которым можно наслаждаться где угодно. Вам не нужно